забарабанила. А, сначала в рот, да, потом она будет играть. Ханька, смотри, давай сделаем стук-бряк. Стук-бряк, стук-бряк, стук-бряк. И сама. Стук-бряк. Давай, сама. А стук-бряк? Как же стук-бряк? Стук-бряк, Ханукийка. Стук-бряк. Понимаешь, мы уже делали. Делали уже. Вот. Потом сюда. Да, там Сколько я сюда. налила? Ну, интересный же предмет. Вот. Другое, она не понимает, что ложка вроде как та, которая... Вот. Ничего вкусного нет. Так. О, ага, с другого конца. Попробуем ее.